Он ничего не скажет. О, не страшно. Не страшно, я сам не очень-то верю словам. ФБР знает, что тебе нужно побольше жертв, поэтому сейчас спецагенты обыскивают две крупнейшие негритянские церкви штата. О, ФБР ошиблась. Какой сюрприз. Эти церкви отпадают. Может, ты выбрал церковь поменьше? В черном пригороде. Да ни черта вы не знаете. Не отвечать. Может, агентам начать с Саутбриджа? Нет, не стоит. Саутбридж пропустим. Сосредоточимся на Лотоне. Ты не против? Все ясно, Лотон. Езжайте в церковь Лотона. Безосновательные обвинения. Как это? Он сам мне сказал? Агенты обнаружили самодельную бомбу в Лотоне спустя час. Следим за его реакцией на мои слова. Сейчас спецагенты обыскивают две крупнейшие негритянские церкви штата. Только что его лицо на миг озарилось радостью. Он пытался ее скрыть, и длилось это менее пятой части секунды. Обычно мы называем это микровыражением. Взгляните на его рот. Подозреваемый втайне радуется, что мы обыскиваем те церкви. Значит, мы не там ищем. Теперь я сообщаю ему новый план и... Да ни черта вы не знаете. Одностороннее пожимание плечом. Смысл? Я сам не верю в то, что сказал. Тело противоречит словам. Он лжет. Теперь я говорю, что его цель — Лотон. И... взгляните вновь. Скрытое презрение. Мой совет. Увидите такое на лице у мужа или жены, знайте, браку конец. Поверьте.